Альона, ну так ти до до доєдналася до мене на мій канал. Вітаю тебе. Дуже скучила. дуже Ради скучно. Тебе. Ось так ми з тобою з'явилася і Альона Щербань. Ми в ефірі, психологиня. Давно ми вже чекали, якось ще не мали, не зійшлися графіками, але тепер, знаєш, як рік розпочнеш, а ми вже вважаємо, що ми його розпочали, так і проведеш. Тому Альона Щербань розк... речі, друзі, хто не почув, Альона Щербань міс України 2000 року. Я ще раз повторюю, хто кому Практично 25 років назад, ну все ще приємно, що ти помниш Ні, ну почитай. Люди ж різні. Я тут віка назад. До речі, друзі, щоб ви знали, 25-й рік це означає, що вже чотирина віку пройшла вже. Все, прожили, прогуляли. Представляєш, 20 років. Yeah. Це yeah. так час протягом Альон. Що ми сьогодні з тобою робимо? Я я, я мені течі писав дім на ну, карта бажань. Карта бажань. Та я сам цю карту бажань хочу зробити. Що, знаєш, старш так багато довго хотів, то на якийсь поїхати. Думаю, я, часу немає постійні ефіри щодня. Думаю, треба когось запросити для карти бажань. Альон, що, скажи, будемо робити карту бажань? Це можливо? Якщо ти хочеш, я з удовольствия з великим удовольством тебе допомогу в твоїй. желаниях. Ты мне скажи, ты когда-нибудь ее делал до этого или это первый раз? Ну ні, я особливо так просто не робив. Я там знаєш дошку візуалізації собі клею, але воно здійснювалося не так швидко. Мені було цікаво, які там алгоритми, тому що я знаю глядачі, які зараз знаєш, хтось кришить олів'є, хтось вже їсть, а хтось вже готовий складати натальну карту. Ой, і карту бажання. Натальну. ну можна і натальну, кстати, тож натальну це до інші треба було, вона по карті. Ну, смотри, карта желання работає по закону притяження. подобне притягувати подобне. желаний это такой способ сфокусировать нашу энергию на том чего мы действительно хотим uh -huh. очень важный вопрос хотим ли мы действительно наше желание ли совпадает действительно с нашими внутренними yeah. нуждами с нуждами нашей души потому что иногда мы хотим чего-то что есть у соседа что есть у друга и большой yeah. не факт что это действительно то, что откликается нашему сердцу. Поэтому первое и самое важное перед тем, как делать карту, нужно определить, является ли желание истинным. Да, как, как определить, является ли твое желание истинным. Первое это, когда ты визуализируешь что-то, что ты хочешь, ты чувствуешь, как реагирует на это твое сердце, твоя душа, какие эмоции у тебя при этом поднимаются. Допустим, ты хочешь машину, ты о ней думаешь, и тебе становится грустно. Но да. это точно не та э, форма, из которой ты должен что-то и как-то где-то себе э, компоновать, правильно? Компонуем мы в ментальном пространстве, да. либо вот на, на бумажечке рисуем нашу карту. Да. Да? Э, дальше, еще очень важный пункт, это кто, как реагирует на твое желание, твое тело. Угу. Что с ним происходит в этот момент? Ты расширяешься или ты сужаешься? Потому что многие говорят, вот, чтобы сделать карту желаний, просто визуализируйте. Мало визуализации. Очень важно, чтобы ты визуализировал, прочувствовал, что ты ощущаешь, и посмотрел, как на это реагирует твое тело. Выживает ли твое тело в твоем желании? Понимаешь, о чем я говорю? <laughs> тобто, ви так, дві секунди. Тобто, не всі наші бажання правдиві і щирі. Але, да. друзі, в мене так: от знаєте, тільки що Інна казала про білий мерседес. А я, ну знаєш, пишу, і чи хоче я цей мерседес білий, чесно, не хоч, ну. Не було такого, mm -hmm. я хотів би, але це не настільки щире бажання. А, тому друзі, якщо з не йдіть на угоду на поводу у таких якихось загально прийнятих там, канонів, що у вас не має бути. Якщо воно у вашому вашому серці і тілі не реагує, то все воно вам не треба. Повірте, воно так і є. Лібо, либо, ліба ваше тіло реагує тим, що воно сворачується, це саме страшне, тому що можливо, ви продавите пространство, не вопрос, і ви це притягнете. Но, возможно, да, вашему да. телу в этом плохо, в этом объеме энергии. Не факт, что вы можете это переварить. Возможно, ваше тело потом будет болеть после этого. Да. Вы никогда не знаете, что вам придется пережить от того, что вы притянули ваши желания. Не просто так говорят искусство маленьких шажков. Да? Да. То есть мы к чему-то должны иногда приходить медленно для того, чтобы мы могли этот опыт переваривать. Угу. Поэтому хочешь, можем с тобой сделать. Давай. Всё, поехали. Я вже в мене такі є блокнот. Друзі, ви можете зараз в онлайні робити за святковим столом. Збирайте всіх рідних, близьких. Нехай вони теж роблять. Це класний е, дороговказ, як це робити взагалі правильно. Давай. Давай, смотри, я зараз буду перечислять сфери, а ти так, можеш собі записувати, чого би ти хотів в цих сферах. Давай. Так? Наприклад, боже, знаю, люди... може, треба якось його оформити, я не знаю. Да, нет, смотри, сначала мы можем расписать э, перед тем, как приступать к карте желаний. Первое, вы должны быть в очень хорошем настроении, да, вы должны быть в хорошем состоянии духа, вы должны да. быть в духе, да, так еще говорят. Да. Вот. Но перед тем, как уже э, иметь э, вот эту вот нарезку из разных журналов, клей, фломастеры, какие-то украшения, блестки, вы должны сначала сделать список, да, что в этот список может входить? Да. Первое. Ваше личностное развитие, допустим, может быть, вы хотите еще приобрести какое-то образование, прокачать да. какие-то силы, обрести какие-то навыки, да? То есть можно прописывать, только девушка уже говорила передо мной, Инесса, правильно, И что э, все, э, все наши желания мы прописываем из настоящего момента. У да. меня это уже есть. Да. Такое настоящее прошлое. У меня это уже есть, я это уже имею. И без э, приставки, не это очень важно. Дальше, сфера отношений. Да. Да, Ладно, на всякий случай, перед тем, как мы, может быть, мы сразу можем это делать в эфизе, да, да. я сейчас покажу, допустим, на примере. В центре, как сделается да, да. структура, в центре вашей карты желаний должно быть желательно ваше фото. А на фото вы должны себе нравиться. Да, То есть, если вы смотрите на него, вам должно быть по кайфу, оно должно ассоциироваться с каким-то классным состоянием. Да. да. Дальше. Вы можете прописать какие-то базовые ценности, базовое слово. Например, изобилие да, чему да. будет посвящен этот год, эта карта. Изобилие это может быть свобода, это может быть успех, это может быть внутренний покой. У каждого какая-то своя ценность. То есть очень важно под фото написать одно слово, которое да. будет показывать, о чем да. будет эта карта. Дальше, поехали. Например, отношения. Да, видно, Да. Над, его его? над моим фото, че будь да? Где угодно. Ты можешь выбирать, где а, тебе что? угодно. То есть ты должен вокруг себя расположить, причем ты нет правильного и нет неправильного. Чисто Все. интуитивно, где тебе хочется. Может быть, отношения у тебя под тобой, а может быть, они над тобой, понимаешь? Ну да. да? да. да. Да, то есть смотри, семья, друзья, либо у тебя нет отношений, ты хочешь новых романтических отношений, да. да. Очень важно записывать, какое состояние у тебя будет вследствие этих отношений. Да, кто-то говорит: Я хочу себе принца, да. Ну, окей, она встретилась с принцем, и она в депрессии, она в суицидальном состоянии, потому что она не соответствует этому принцу. Ага, и тогда да. очень важно прописать состояние, что я чувствую, когда я с этим принцем, да, да какая я. И да. это точно не какая-то взъерошенная, вечно довольная, счастливая на хаях, нет. Скорее всего, спокойная, скорее всего, удовлетворенная, расслабленная. Очень важно прописывать Именно состояние, потому что mm -hmm. иногда фантазийно мы себе приписываем то, чего мы на самом деле не чувствуем. Да. Дальше. Mm -hmm. Работа, финансы. Это один блок, да? Это следующий блок, это третий блок. А, нет, ну, первый первый блок было личное я... развитие, потом отношения, потом работа и финансы. Работа и финансы один блок, да? Да, это один блок. То есть нужно прописать, что вы хотите, например, в своей карьере, в бизнесе, какой вы хотите доход. Uh -huh. Пишется тоже все в настоящем времени. Например, моя зарплата равна, не знаю, 5-10 тысяч евро или долларов в месяц. Да? Uh -huh. То есть вы и желательно писать цифры. Да. Yeah. Да. Вот. Чего я хочу добиться в карьере. Я являюсь директором там, крупной компании и тоже прописывайте. Прописывайте обязательно еще внизу состояние. И когда я директор, я себя ощущаю, да, каким, каким ты себя ощущаешь. Да. Я, типа, я чувствую себя впевненным, я чувствую себя стабильно, да, там я кирую да. чем да. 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 да, да. Потому что в начале фантазия о том, что я директор, вызывает восторг. Но на самом деле, когда я директор, я чувствую другие ощущения. Да, часто так, так бывает. Люди, это же большая и может вас это грузить странно. Конечно, там будет очень много ответственности, там могут быть люди в подчинении, о них нужно заботиться, нужно заботиться о своей репутации. Там очень много разных да. Э, подпунктов, да, и это, это тоже нужно учитывать. Здоровье, да, или ваше физическое состояние. Угу. Что вы хотите, да? Что вам не нравится в вашем здоровье? Может быть, вы хотите заниматься спортом, и тогда вы вырезаете из журнала, например, какую-то вдохновляющую картинку, глядя на которую вы прям будете понимать, что я хочу пойти в спортзал. А -а -а. Или, может быть, вам хочется изменить питание, и вы тогда ставите не там зачеркнутые бутерброды и, и, и бургеры, да, вы ставите картинку каких-то вкусных притягающих вас продуктов. Это могут быть фрукты. А -а -а. Это да, могут быть какие-то белки и жиры, углеводы, но что-то, что вам действительно нравится. В карте не должно быть ничего нет. Да? Mm -hmm. Это все, yeah. что вы хотите. Может быть, вы хотите какие-то привычки. Э, там, я хочу, например, ложиться вовремя спать. И вы тогда прописываете: Я ложусь вовремя спать, я по этому поводу выспавшийся, довольный, удовлетворенный. Да? Вы пишете состояние. Mm -hmm. да? Точно так же следующий блок э, хобби творчества. Mm -hmm. Яке у тебе хобі, Дім? Боже, які мене хобі. Зараз я заполонений своїм YouTube каналом розкошним, це теж моє хобі. Знаєш, я ж колись коли в мене така була думка, що якщо тобі подобалося, треба свою роботу зробити хобі. Да? Да. Але все одно виходить, що моє хобі була астрологія психологія, і ага. воно тепер стало моїм каналом. Тобто і мене такий напівезотерично-психологічний канал, і я розумію, що тепер в моє, в моє життя наче має війти нові хобі, так тобто, як малювання. Я хочу mm -hmm. малювати. Я хочу займатися модель моделюванням одягу. Мені це дуже подобається. Писати картини, я хочу і створювати якісь великі дизайни. Оце мені хочеться. Це вже круто, як звучить. Да. Бо дивися, все в житті моєму, що було це, я наче своє життя, ну, все, свою роботу це було моє хобі. Поняла? І да. тепер коли робота повністю стала хобі. Я розумію, що мені треба дозвілля не пов'язане з роботою. А не. дозвілля це найважливіша частина життя людини. Це ж друзі, дозвілля це не гулянка. А дозвілля це там, де ти наповнюєшся, там, де ти розвиваєшся. Тому я бачу, що треба включати мої старі бажання, бо мені, коли було років 4, я казав, що я буду модельєром, але треба щось з цим зробити. Слушай, ну я вже вижу по твоєму стилі, що ти модельєриш німецької. Друзі, мені глядачі пишуть: Діма, ти в костюмі Гринча, але тут ще в мене ще були роги. Тобто це олень, Гринча олень. Да? Зараз я змія співпрацю, поняв? Бо всі пишуть, що ти е, карта імператриці, там типа така вся красива, а я, типу, змія. Значиш, ти, не баланса. Окей, хобі ми написали. А в тебе які хобі? Uh, слушай, я занимаюсь конным спортом. Да, я знаю. Uh, это конкурс, это прыжки через преграды mm -hmm. на лошадях. Uh, я занимаюсь тайчи. Мне очень нравится. Mm -hmm. Я обожаю энергетические практики. Цигун тайчи. Слышал. Да, цигун я знаю. Я забыла цигун я занимался, когда війна началась. Вот, и на самом деле мое хобби это психология, я обожаю. То есть я 16 лет глубоко в психологии, я сейчас вообще объединила это все, провожу ретриты, где О. я могу делать энергетические практики, психологические. Короче, кайфую да. по полной программе. Ну... А также... У тебе таке для творче. Друзі, я нагадую, що ми на прямому ефірі, але ми збираємо гроші на 166 ту бригаду. Зараз треба закрити збір на автомобіль, і відкривається наступне збір. Тому ось QR-код і в вашому чаті є баночка. Добре, поїхали далі. Альон. Що дальше, смотри, далі. Ти написав хобі творчества, далі отдих. Прописывайте себе, потому что отдых это не всегда поездки куда-то, да? Иногда да. поездки, после поездок еще нужно отдыхать. Поэтому да. напишите себе, что для вас есть отдых. Для кого-то это провести время с друзьями, для кого-то пойти на массаж, для кого-то в сауну, для кого-то в музей. Что для вас идеальный отдых и сколько процентов отдыха да, вы бы хотели иметь в своей жизни? Потому что да. кто-то работает, откладывает отдых на потом. Поэтому да. ну, важен баланс, сколько я даю этому миру и сколько М -м. я отдыхаю. Следующее, духовность. Духовность, господи. Есть у тебя такой пункт, Дим? Взагали в житии, чи, чи тут в мене? В твоїй карті, да. ну, Є я у вже... у тебе цілі якісь то духовні. Ну як це звичайно? Мізко кожна людина. Дивіться, у дивіться мене ж на каналі багато ем, там екстрасенсів, люди, які займаються практиками, які займаються. Е... Кундаліні, ну хоч всім на світі що тільки можна займається там, хоч всі. Мене ж купа практиків з усього світу. І я розумієш, це ми в нас ми таку еру, коли це без цього жити не можна, розумієш? Багаті люди ну, з різним різними достатками. Всі цього хочуть, і розуміють, що в собі треба шукати якусь енергію, культивувати це. І я мені подобається, що на моєму каналі є такі люди. Я теж, я теж у них багато що вчусь, розумієш. Це Лас. дуже круто, дуже круто. І, і коли ти розумієш, що цих підходів дуже багато, і цих егрегорів духовних теж дуже багато, і ти розумієш, що тільки своїм особистим світлом ти можеш якось це щось поміняти собі і починати треба з себе завжди звісно. Прям... А, а, а що ми в духовність вписуємо? Слушай, в духовність ми можемо писати внутрішню гармонія. А. медитация, внутренний покой, состояние души, получающее удовольствие. Да. Туда же можем вписать кундалини, прекрасная ну, да. практика, просто супер, которая позволяет приходить к себе и вспоминать, кто ты есть на самом деле. Да. Поэтому, возможно, есть какие-то желания, которые еще не удалось реализовать. И тогда тоже пишем состояние. Вследствие этого я какой? Mm -hmm. Да целостный, ну допустим, целостный. Yeah. Я нашел контакт с собой и, как следствие, там нахожусь в духе, yeah. да, что я приобретаю, если я этим занимаюсь. И путешествия, да, вы можете выбрать самые яркие картинки, самых каких-то классных мест, которые вас вдохновляют, возбуждают, может быть, там какая-то особенно вкусная еда, и вы хотите туда поехать, какие-то красивые места. Это так важливо, это очень важно. Очень важно, да uh, баловать себя, uh, и визуально, і візуально фізичні. Мені здається, що ти знаєш, у мене там сестра двоюрідна зараз живе в Португалії. Я її постійно і займається серфінгом. Я кажу, Боже Аліна. Я як приїду, ти мене на 100% як відсотків закінчиться. ну, або там буде можливість виїжджати, Ти навчиш yeah. мене стояти на серфі, Я кажу, блін, і ти знаєш? Я це ж, там періодично ж дивлюся. І в таке враження, що я там реально вже стояв. Що мене цей костюм уже є, що я за ці дошки вже стояв, розумієш. Прикольно, Ну все одягай костюм, фоткай себе возле зеркала і не клей. Ми її прописали, на да ось ми прописали, так? Ну там кожну що ми далі з нею робимо? То видалі смотрите, перше очень важливо, карта должна быть красива. Смотри, ти сейчас записав черновик, це черновик. Это тоже черновик я сделала для того, чтобы просто тебе рассказывать. Первое, важно вырезать вдохновляющие картинки и образы из журналов, из книг, из каких-то распечаток. Причем они должны быть не просто вот красивые. Вот ты видишь и такой, да. ну да, красиво, но это ничего у тебя не вызывает. У тебя должны быть конкретные ассоциации на эту картинку, да? Это да. очень важно. Дальше под картинкой ты прописываешь либо аффирмации, либо какие-то мотивационные фразы. Да. Без приставки не, утвердительные и состояние, которое ты получишь в честь этого. Ребята, иногда, когда вы делаете э, карту, вы можете описать состояние и понять, что это не ваше желание. А це ж, а почекай, це ж теж досвід себе. Це ж є мож, прощупування, момент прощупування себе. От понаписували, аж поскладали, карти і дивися, а це взагалі я? Це взагалі про мене? Так, да, а воно мені на самом деле надо, а воно не робить мене щасливою. Да. А мене це не розслабляє, а мене це не робить цілісною. А моє тіло взагалі скукожує, коли я думаю про цей білий Мерседес. Це взагалі не моє, може, я хочу якогось вкусного контакту. Да? А не... Я людина, я, да, я розумію. Да? Да, да. Дальше, смотрите, в этой эту карту вы вешаете, либо ставите на место, где вы чаще всего бываете. Ну, например, вы сидите, у вас есть кабинет, и вы вот перед перед собой вешаете. И что происходит? Вы периодически, когда у вас ваше, ваше внимание падает на карту, вы начинаете на какой-то из объектов смотреть. И воспроизводите внутри себя состояние. В чем основная магия карты желаний? Да? Это фокусировки внимания и переживания этого состояния снова и снова. Yeah. Вы на всякий случай там написали, да, что это вам даст, и вы идете именно в эту точку, и прямо сейчас, из настоящего момента, это проживаете. Mm -hmm. Почему вы таким образом уплотняете вокруг вашего желания э, mm -hmm. пространство? Да. Да. И вы на самом деле можете продавить. Но я э, говорю о том, что важно смотреть, как тело в этом себя ведет. Ну да, бывает у людей даже аллергия покрывается по телу. Поняла, она типа делает, а она пишет аллергия. Слушай, такая. у меня была у меня была, была клиентка, которая так хотела себе новенький MacBook, и она пошла, она не в какой праздник, она купила себе этот дорогенный MacBook. И мы еще два месяца проживали тревогу по этому поводу, потому что у нее начали крутиться мысли: о боже, я купила это не в праздник, а я, я, я потратила все деньги, ой, теперь мне будет негде жить, я умру с гол... Ну то есть uh, это желание привело к тревоге, поэтому смотрите, Добро. как при вашем желании выживает ваше тело. Блин, прикольно, это очень важливо. Бачите, друзья, я не, не даром мы пришла, пришла в эфир, потому что это очень важно, чтобы этот год от, от Мені здається, що є погана звичка, ой, я все дороблю до кінця, ой, я все зроблю так ідеально, а потім я розслаблюся і буде в мене новий рік прекрасний. Я здається, це така погана взагалі форма, формулювання життя. Ну, не можна зробити все ідеально. Треба зупиняти себе і казати, все, я живу зараз, отак як є. Хочу отримати від цього всього на світі. Правильно? Причому потрібно розуміти, що ідеального не буває. Буває щось, що підходить персонально вам. І yeah. yeah. вам з цим по кайфу. Кому це кому це може не устраивать, і хтось буде вас осуждать і обачувати. Так, друзі, Отакий у нас сьогодні вийшов ефір про, про карту бажань. Я думаю, що всі ви зробите, і там мільйони цей ефір, але ви маєте зрозуміти, що цю натальну кар, цю карту бажань треба зробити. Воно вийде окремим відео у мене на каналі, і ви зможете періодично подивитися, що там не весь там 100 сточавий ефір дивиться. І тому це дуже важливо. Ви зрозуміли мене.